хотел побалакать. Ну, убогого-то, глухонемого. Ничего, ты мне еще спасибо скажешь. Не скажу, я же глухонемой. Че это трубка? Откуда Кучкин ее только достал? Надеюсь, хоть не у покойника. А ты думаешь, у кого? Да ладно. А ты закисывай. Ну, я вернусь, ему эту трубку вставлю. Тихо. Товарищ капитан, дозорные. Я финского офицера беру на себя. Я тебе возьму трубку в зубы и не куку там. Стой, кто такие? А тебе не ясно? Это ж похоронщики. Откуда едете? Из Марьямаки. Там же русские. Это мы и без тебя знаем. 2 дня у них гостили. За диверсантов нас приняли черти. Хорошо разобрались. Отпустили. Так просто и отпустили? А ты бы с такой телегой стал держать? Хочешь, покажу? Может, тут твой знакомый лежит, посмотришь? Или брат, или отец. Выбор большой, у нас их здесь много. Иди ты к свиньям. Слава богу, все мои родные живы. Черт с ними. Поехали. Пронесло. Ну, Москваль, ты даешь. Так мы до самого Хельсинки докатим. Да, товарищ капитан, докатим? Не расслабляться. Добрый, товарищ капитан, не беспокойтесь. А? Ну, встречай нас, красавица, с улами.